три. Камера. Сегодня у нас тему купочки специально для вас делась. Как эта погода? Вроде бы и теплая, но и снег идет. Как тяжело начинать. Я барахольщица, все прекрасно знаете. В целом я не всегда выгляжу как городская сумасшедшая, поэтому Ви такого знаєте, вроді поки ще деякі сусіди зі мною здоровуються. Направда не всі. На всі товари знайдете в описанні і не дивлячись на той весь жах, біду, все, що відбувається, я іскренні зачую. трагедиям, которые действительно каждый день, но нужно продолжать жить дальше. В мои предыдущие видео я стараюсь находить везде хоть какую-то частицу спокойствия, умиротворения, потому что не можно выносить все, что происходит. Очки пластик розовый, ссылочка в описании. Еще есть видео, которое было по распродаже одежды. В нас іде скидка. Даже не скидка, а я собі придумала зробити свого роду аукціон. Пишу в коментарях перечень вещей і цену, яку ви за них готові заплатити. Коментарі і під коментарем, наприклад, басаношки. стартова ціна 50 гривень. Кого зацікавили, пишуть даю 50. Знизу хтось каже, даю 60. Знизу хтось каже, даю 70. Все, більше 70 не дають. Окей, забираєте за 70 гривень, замовити можна. особисто в мене в інстаграмі, в фейсбук, або написати мені в Тікток. Всі силочки на моїй соцсеті є. Я розпродаю, що залишилось, а залишилося багато чого. Свіжечок а аля авіатор. Но боку у нас закривається стекло, щоб ніхто не бачив, даже в яку сторону ви зріте. Мені Когда в шапке, когда типа ще что то головной убор на голове, то воно, оно типа классно. Если шапку я снимаю, то для меня вот я, у меня вообще вот этих капелек нету авиаторов ни одних, потому что они мне не идут. Хотя у меня круглое лицо, в принципе, все очки мне подходят. Ну вот это так неплохо. Пластик и зализу. Пытаюсь найти очки аля Кардашьян, может помните, когда-то были такие вот наподобие этих, вот именно у меня тоже они были, но помню, что кто-то на них сел и их развалил, и они были просто идеально созданы для меня. Я уже, який рик шукаю, самой той модели знайти не могу. Тут у нас, видите, тоже закрывается боковое зрение, можете смотреть направо-налево, никто не поймет. Я эти очки даже люблю вдвать на проходку. Колы я выхожу в жуткий вечер, але солнце сидает. Закат и он именно лепит в глаза. Я вот так в этих очках иду и могу на всех смотреть, а никто не видит, куда смотрю я, потому что когда в жизни я никогда не смотрю на людей, я стесняюсь, потому что все смотрят на меня, а мне это неприятно. Мне кажется, что они какую-то предъяву хотят прикинуть Короче, не люблю, когда на меня смотрят. Ну я понимаю, что они на меня смотрят. И поэтому в жизни я часто вот так вот опускаю глаза, даже могу с кем-то знайомими не поздороваться. Он це не того, что я зазналася, то що я просто дійсно дивлюсь по сторонах. А коли я в таких очках, знайте, я смотрю на вас. Пластик повністю, до речі, рекомендую, на трьох гвоздиках держиться. А вони там були во всяких різних відцветках, я взяла салатовий, потому що думаю, типа, будь-то у мене футболка, короче, таке щось яскраве, да? Но вони до такої степені дешево виглядають і вони самі по собі такі дешеві, як дітські. Я даже златі говорю, навіть з латі підложила, хоче забираю, якщо десь на річку чи що, щоб очі не сліпило, то візьму. Але там дуже красиві були їх розцветки із розовим, і з зеленим, самі пластик лінзи дуже красиві. Але вони ну, дійсно як дитячі. Але ці зараз котрі носять, це як обманка кафа каф для вуха. Ну, там можна взяти, звісно, тоненькі, але я, хто, я не можу взяти тоненькі, мені треба зразу взяти тут таке по максимуму, щоб аж вухо відвесло. Ухо у меня такое страшное, потому что в молодости у меня были туннели, и они не стягиваются. Нужно только делать зашивать их. Я не ношу сережки вот так в повседневной жизни, потому что я стесняюсь все-таки вот этого растянутого уха. Если кольца, я цепляю во вторую дырочку, а сюда одеваю какой-то гвоздик, чтобы не было видно этой дырки, и всегда закрываю такой толстой застежкой, чтобы не потерять. Поняли, Ленты? Пупок, пупок, правда, нравится. По пирсингу у меня две здесь и одна внутри уха, прям в, вот здесь. Но я ее ношу редко, потому что очень неудобно на ней спать. И также у меня хрящик вот прям в самом верху проколется. Вот три дырки здесь. но это все молодость. Я же была панком, эмо-панком, короче, челка, все такое. Мне было... Две дырки здесь, я носила, здесь был просто шарик, а здесь было кольцо через губу, и на кольце было два шарика, такая как, короче, у меня так вот кольцо было в губе, здесь была дырка, в носу было кольцо, здесь я оставила, она мне нравится, язык, м оставила до сих пор, и уздечка, когда улыбалась, тоже было колечко с камушком. Вот так вот я над собой издевалась. А еще у меня в кубке две сережки. Одна сверху и вторая снизу. Но снизу не ношу, потому что неудобно сюда за штаны цепляется. белесное просто изделие. Великолепное. Есть сейчас на тему разные цветы камней. Прям разнющие. Увесистые, тяжелые. Прям литые, не пустые. Но они до такой степени красивые. Це просто розкош. 10 -й, 70 -й американці там Санта-Барбара, да? Мені ці сережки безумно нравятся. Они підходять під все. От именно під мой стиль: така вот чорна длинна юбка карандаш, боді какое то А, кстати, ще боді купила і шапку. Дивіться, забулася. Бачите, тему записую, забула, що ще ж докупила. Ці сережки настоятельно рекомендую. Вони дуже круті. І це... Не знаю, мені золота взагалі не подобається мої малі, все, що подобаються мені бльостки, типу, вона взагалі того не доганяє. Не знаю, буде вона носити чи ні, але я від того кайфую. Коли питають, куди ти це будеш носити, я скажу так: куди знайдеться, головне було б що. На кожен день вони під золотішку схожі, тут трошки емалі, трошки камінців, дуже мініатюрні, гарненькі. Такі гвоздики, вони всі усипані камінцями. Дуже тоже симпотно ним смотрится. Но вони не дуже сияють. от іменно якість в них не огонь, да? Знаєте, що вони так? Я його в, серед, в середню дерочку засохла. дитячий садик. От реально детское колечко, вообще ни о чем. Смотрите, какой некрасивый желтый цвет камней. само оно сделано ужасно. И вот за 60 гривен. Но на картинке оно, конечно, было поярче. Ссылочку вам оставлю. А вот этот вот, конечно, шикарнющий перстень. И камень такой глубокий. Я хочу отнести это кольцо ювелиру. У меня есть золото. И я хочу, чтобы он достал вот этот вот камень. И сделал мне кольцо золотое с моего золота. Вставив этот камень. Только чтобы уже не было вот этой подложки. А чтобы просто был камень. И он был вот так повернут. Поняли? типа не в длину вот так, а вот так. И просто камень, чтобы держался как будто вот на таких вот ушках, как здесь. В Секохенде, в Сукохенде была недавно. Купила себе рюкзачок, не лук. Дуже красивый. Не знаю, так и шла, шла записывать и видос, думаю, это покажу сейчас. Что такое интересное нашла. Видите, гарнюня. Бархат, А на бархаті, вот это вот сам бархат разрисованный. Ну, именно ткань, конечно, шикарна, глянь. Трошки золотого, трошки нитки маленький, знаєте. Секенді. Жос 80 гривень ну, заважив. Дуже класний. Не могла пройти в нього. Опа, я переоделась. Вот такой боди. Я його там не защипувала, бо... так так видно. Все равно же не буду показывать. Прозрачная сетка и тут такие вот такие напасы: Я брала размер L. Я думала, что, знаете, в Китае лучше брать на размер больше, так как они отшивают, у них чуть-чуть разница с размерами. Но нет, в тему. Размерная сетка идет именно европейская, потому что они, я так понимаю, рассчитаны на европейский рынок, да. То есть у них вот и по размерам на обувь. Размер в размер. Почему? Потому что я взяла, например, кроссовки и хотела, ношу там 38-39, взяла с запасом 39. А они прислали мне 40, потому что они уже сами учитывают вот этот запас. Поэтому, когда если обувь заказываете на тему, обязательно обращайте внимание. Они прям снизу пишут. Длина стельки, длина стельки для чайников. А я не а думаю, ага, как знаете, привыкли из Алиэспрессо. Вот, В целом, боди очень приятный, но тему, это такая тема, да, что это отборные продукты, не, не такого гамняного качества, как на Алиэкспресс, потому что ну, на Алике вы э, заказываете одно, приходит другое, здесь наоборот, вот сколько раз я даже смотрела обзоры других блогеров, э, классно там получается, здесь, кстати, вот эти буквы, они бархатные, видите, такой телесный. Он стоит только 280 вроде бы 290, все ссылочки сам в описании. Но ну, он прям супер классно смотрится. Джинсики можно одеть под него такие высокие, да, чтобы у вас были дуже классная вещь. И Никола не пахнет Китаем. Так само замовила себе шляпу. Шляпа, конечно, я разочарована. Во-первых, она большая. Хотя хочете прикол, малая моя одела, она ей жмет. То есть у моей малой типа голова больше получается, чем у меня. Меня с одной стороны это радует, что ребенок умнее, чем мать, да? Как поется в песне «Наши дети будут лучше, чем мы, дай Боже». Вот. Я хотела, чтобы она была вот стиляжная, а пришел какой-то непонятный, ну, типа вот, как берет и не берет. И вот я ее если так положу, вот, вот эта дырка. Я уже это сердце и сюда. Ну, короче, такое себе. А мы еще потарабаним, а еще время лишилось, добьем, так сказать. Я уже начала свое дело. Я маю уже особистый кабинет. И, короче, кто с Мельницкого меня запрошу вас на массаж. Записаться можете до меня в директ, в Інстаграм, так само Фейсбук, так само в теж можете записуватися, хто з Хмельницького приймає, в мене вже є особисте місце. Дуже гарна ціна, це зв'язано з тим, що я е, вже не ділюсь деньгами, то есть це вже не процент, це вже не 50%. На 50, це я вже сама. Для себя поэтому такая приятная цена и для вас и в жизни я вот э, что такое пробую сама кроме там своего канала и все остальное э, подстраиваюсь под графики ваши многие думают что я не принимаю вечером наоборот отнюдь как раз вечером мне очень супер подходит потому что я как раз вечером набираюсь на смаге и вечером в основном я свободная когда поделаю все домашние дела Короче, я надеюсь, вы за меня порадуетесь, что у меня действительно получается, что у меня вот какие-то такие цикавые, початок, сомневается, думает. Я вам скажу так, всегда лично в моей жизни не нужно спешить и рубать сгоряча, и нужно лично мне в моей жизни терпение. Это как будто какая-то своего рода карма моя, когда я что-то делаю очень быстро, когда я хочу быстрый результат, когда я хочу, вот, чтобы все получилось вот сейчас, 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 сейчас. Нифига не получается. И я бросаю на полпути, потому что не хочу ждать. Мне нужна как бы реализация быстрая, но когда у меня этой быстрой нету, я переступаю, иду дальше, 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 а потом я оказываюсь в такой стене, тупика, и понимаю, типа, что ну, что дальше? Вот ты шла, летела прямо, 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 прилетела интересного очень блогера. Это как-то вернулось в мою жизнь. Когда-то одно время мне блогеры надоели. Думаю, да, у них всю жизнь показушная, они уже там разбогатели, у них там все вот это лакшери. Нужно показывать настоящую жизнь. Знаете, перестала смотреть. А потом вот как-то вот сейчас опять вижу, что блоги возвращаются. Люди хотят чуть-чуть развиваться, подавиться, извечайно, с жить людей то лучше уже эти в же, цинувене, в печенках, стоят же идеи, и вот вы сами для себя хотите что-то начать, не бойтесь, не стесняйтесь, начинайте, но нужно быть готовым к тому, что сразу все не будет. Вот лично у меня такого нету колоссального успеха. Кто-то там рассказывает, что они сразу. Честно вот вам признаюсь, когда я начинала вести свой блог, тогда вот это это было сколько уже лет, наверное, восемь назад, 9, Это, чтобы быстро получить успех, это стоило надо было хотя бы 4000 долларов вложить. Это заказывать постоянную рекламу. Это заказывать, участвовать в giveaway, типа заказывать рекламу. Но рекламу заказывать в кого-то было глупо. Топовые люди, которые выстрелили, они также заказывали еще у кого-то. И вот это вот все у кого была финансовая возможность, они и раскрутились на этом. У них и поднялась аудитория, понимаете, на этом. Потому что вот просто, чтобы тебя кто-то увидел, заметил, это можешь ты быть либо супер гениальным человеком, например, там макияж, или ты супер гениальный там парфюмер, супер гениальный стилист, вот что-то такого, единицы, да, которые сами. А в простом лайф жизни это нужно, чтобы был трэш. Это надо, чтобы вы разводились, чтобы вы сходились, чтобы вы пиздились. То есть должен быть вот какой-то такой трэш контент. И вот это вот все выставлять на показуху для того, чтобы аудитории было интересно. Я не пошла ни по одному пути из начертанных. И денег не вкладывала, и трешняк не выкладывала. И поэтому вот оно вот все настолько, типа, туго-туго, все остальное. Взяла бы кредит, я была бы более рисковая. Я бы все-таки в то время, когда бы все начиналось, чтобы просто упростить свою жизнь, потому что, ну, я действительно талантливый человек. Моя харизма у меня присутствует. Ну, вот нужно иногда себя хвалить, потому что, если ты сам себя не похвалишься, никто это не заметит, да. Ну, правда, есть харизма, есть во мне что-то вот такое интересное, ну, вот прям... Я мечусь туда-сюда, туда-сюда, то там, то там, короче, вот бачите, из-за того и своей невпавненности никогда не довожу до конца свои намерения. В большом счете я такая глубокая, как мой аквариум на 60 литров, <laughs> да, даже не на 60, сейчас уже 56 литров. А поняли выход моей мысли или нет, ну, у меня еще все-таки, надеюсь, что все впереди, и я вот прям верю, верю в эту мечту, верю в то, что я смогу добиться какого-то успеха. Не знаю почему. Вот мне бы прям, вот кажется, что у меня получится, причем получится именно своими силами, какой-то вот вселенной подштолхнет меня, я не знаю, я и медитирую, и хожу. Вот была хотела очень сильно... Телефон знайти, знайшла телефон, такие такі типу, прояви є. В цілому я дуже хочу стати фінансово мати фінансове підґрунтя. От в мене зараз, в принципі, по всіх знаєте, от можна ставити цель там на кожен рік. Ютуб, то я розумію, що Ютуб це вистрілить, не вистрілить лотерея. Хоча я суперувірена в своїх можливостях. Том, что я, ну, прикольная, необычная. Да, вот что-то во мне есть такое интересненькое. Я вот прям, ну, я себя смотрю, я себе нравлюсь. Это не факт и не вариант, потому что денег вкладывать в развитие не буду и нечнешо, не скажем так. Поэтому я переключилась больше на искание себя в такой динамике вот массажа и хочу. Ще більше вдосконалюватися, більше проходити курсів, більше дивитися, як хто, от, знаєте, тіпо, набиратися інформації різних е, масажистів, професійних, різних методик, і от создати якусь методику іменно свою. Которая вот действительно будет хорошо працювати на человеке, і плюс этим я цим я можу ділитися. В принципі, екологічно, воно так десь, як та планета Оріон, якщо так вот, плюс-мінус, то щось можна роздивитися. Але по факту не зрозуміло нічого. Не будьте жадіми, порадуйтеся за мене, поставте мені того лайка. Вам це ж нічого не стоїть, навіть грошей не треба платити. Кстати, хотела была сделать себе супер спасибо, что дам донат, можете скидывать на развитие канала, но ну, все блогеры так делают. То у меня даже такой функции нет. Представляете, мне YouTube даже такую функцию не дает. Хотя просмотры у меня как бы платные, за тысячу просмотров я получаю там какой-то пару центов. Вот, но супер спасибо на моем канале недоступно. Не знаю почему. Ну все, натарабанила, трошки вам сповидала. Трошки якось так деколи огорчаюся, знаєте, так трошки. Ну, що не все так боєстро, що все-таки вже мені 36 років, і треба вже ставати взрослою леді. Вже пора, ну, пора ну дорослішати, знаєте. Бо я відчуваю, що я взросла, тільки коли мені, мені щось поучають. вивчають. Коли мені говорять, от поучительно, а, а я така, слухай, мені 36 років, ти будеш мене вчити. А когда, короче, какие-то реальные серьезные питания решать, то я такая, я не знаю. Сразу эту дурочку, знаете, 10 класса включаю. Ну, умею, умею переобуться, умею не добуться. И в описании так само ты в ТикТок. И, конечно же, поддержите мо старание ну да, я сегодня такая какая-то мягкая, как подушка. Вот на меня все осталось только с сверху съесть. Mm -hmm. Все, я вас всех люблю, целую.